Копеечной энергетики из аптеки, которые разгонят твой мозг. Почти никто не знает, но на аптечных полках есть вещества, улучшающие работу мозга и общее состояние. Самое интересное, что их стоимость менее 100 рублей. Первое. Янтарная кислота. Ускоряет метаболизм в клетках, действует практически моментально. Эффективно уменьшает уровень гипоксии и интоксикации. Имеет антиоксидантный эффект и замедляет старение. Женьшень, а точнее настойка из него, адаптоген, стимулирующий центральную нервную систему, повышает либидо и позволяет бороться с усталостью. Элеутерокок оказывает стимулирующее действие на концентрацию, улучшает память и повышает работоспособность, с чем лучше всего сочетать, рассказал в телеграм-канале. Ссылка в профиле.